Привет, ютуберы. Значит, состряпал тут костер-колодец. И сейчас хочу показать, что у меня из этого получилось. И хочу сказать сразу, что я готовил костер-колодец вот под эту решетку. То есть я вот сюда буду ставить котелки свои, ну, кружки, чайники. Вот сюда вот сверху буду ставить. Вот, значит, состряпал я его из сырых дров, чтобы он подольше стоял. То есть типа как бы такой таганок, костер-таганок. А внутри сделал шалаш. Ну, сейчас я возьму камеру, подойду поближе и подробно вам уже покажу. Значит, разжигать я его буду не с земли, а сделал решеточку такую здесь внизу. Вот. И на этой решетку уже сложил шалаш. Внутри, значит, сушняк, сухие ветки вот такие вот, сосновые, еловые, тут березовые. Вот. Внутрь положил кору березовую и смолу сосны съели, собрал. Вот. Ну, сейчас я возьму камеру, поближе подойду, покажу. Итак, значит, вот так вот у меня выглядит. Внутри видим шалаш. Здесь у меня розжиг, вот там внизу береста. Сделал, значит, на решеточке, чтобы был хороший приток воздуха. Решетка, вот она у меня, колосники так называемые, вот, выложены. Это более тонкие они, вот, для лучшего притока воздуха. Ну, между ними пространство, соответственно, имеется. Это будет давать дополнительный приток воздуха. Вот. Дрова сырые, видно, вот они все мокрые. Это валежник. Это я сделал специально для того, чтобы он как можно у меня подольше постоял, чтобы я мог на него поставить котелок и приготовить себе чего-нибудь покушать. Чего-нибудь, это мы посмотрим, что у нас там будет дальше по пьесе, так сказать. Вот. Ну ладно, приступим к розжигу. Спички те же самые, пропитанные лаком цапон. Ну, береста, давай, выручай. Ай. Решетку можно уже положить, в принципе, сверху. Так, как мне разместить? Так или так лучше? Нет. Так не пойдете? Вот так пойдете. О, отлично. Красота. Страшная сила. Красота, страшная сила. Вот черный дым валит, это вот смола горит. Так я еще, в принципе, никогда не делал, чтобы вот колодец у меня был сырой. Планирую, значит, использовать, но получается как бы этот печка-щепочница. То есть корпус должен остаться, а внутрь буду кидать дрова. О, тяга хорошая получается. Дровишки как шипят. Ну, сейчас костер разгорится, и я, в принципе, камеру отключу. Вот черный дым валит, это вот все смола. Смолы наковырял. О, красота. Вот так вот можно комбинировать разные костры, типа костров. Взял, начал делать как костер и решетка, а продолжил как колодец. Ого. Круче даже получилось, чем турбопирамида. Ну, можно сказать, что получился костер
Таганок. Кружка вся в пламя ушла. Это я сейчас на даче своей знакомой попросила прибрать территорию. Вот собираю всякие валежники. Пар идет. Бревна мокрые. Ну и добавлять буду дровишки по ходу пьесы. Вот сюда. То есть как в печку-щепочницу. Ну, хорош пока. Хорош. То я раскочегарил что-то. Уж больно сильно раскочегарил. Ну, на этом все. Всем спасибо за внимание. Всем удачи и пока. Кто досмотрел, я буду готовить чаек. Вот такое пламя получилось. Смотрите. Ну, внутри, короче, шалаш сделал. Сверху костер, колодец. Красота. Красиво, правда? Прям как пионерский костер, когда мы прыгали через него. На этом все. Всем спасибо за внимание. Всем удачи и пока.